скажи дедушке, за кого голосовал ты? Я Путина! Need kaadrid on filmitud aastal 2000, kui praegune Venemaa president Vladimir Putin alles alustas oma pikka teekonda poliitika olümpiusele. Hiljuti linastus suurel filmifestivalil Torontos dokumentaalfilm Putini tunnistajad ja sai juba auhinnaga festivalil Karlove varem. Aastaid Putinisse uskunud filmirežissör Vitali Manski tõdeb selle linja teosega, et kõik senine on olnud pettus ning hindab ümber ligi 20-aastase Venemaa ajaloo. Не имеет значения, кто сейчас там. Любой станет Путиным. Система. Система. Kui sajandi alguses dokumentaalfilmi Putini tunnistajad režissör Vitali Manski oli tihe Kremli külastaja, siis nüüd ta elab Riias juba 4. aastat. Miks ta siia kolis ja kuidas muutus Putin? Sellest ja rohkem meie intervjuus. December 1, 1999. Я ухожу в отставку. Esimene Venemaa Föderatsiooni president Boris Jeltsin pani riigi juhtimise volitused maha ning andis need vastavalt põhiseadusele üle peaminister Vladimir Putinile. Давайте мы изменим картинку. Juba mõne tunni pärast hakkas dokumentalist ja režissöör Vitali Manski uurima, kes on see uus juht. И вот уже 1-2 января я распорядился приступить к работе над документальным фильмом «Неизвестный Путин», потому что, в общем говоря, еще тогда была эта фигура недостаточно понятна российскому избирателю. И была вот эта знаменитая пресловутая фраза в Давосе «Who is Mr. Putin?». И, по сути, этот фильм должен был ответить на этот вопрос без Путина. Vitali Manski on Ukrainast pärit 54-aastane filmirežissöör. Lõviosa oma elust on ta veetnud Venemaal. Tema filmid on saanud rahvusvahelisi auhindu. Praegu on ta Venemaa suurima dokumentaalfilmide festivali Art Dog Fest president. 90-ndatel töötas Manski riigi telekanalites. Samal ajal langes elanikkonna toetus president Boris Jeltsinile ja riigile kuuluvates telekanalites käis tema teise ameti aja valimiskampaania Hääleta või kaotad. Vitali Manski tegi dokumentaal telesaate, kus kritiseeris kommunistlike väärtusi. Neid, mille eest seisis peamine Jeltsini konkurent, kommunistide liider Gennadi Zyuganov. Jeltsin 96-м году подрастерял свои позиции, свой электоральный какой-то вот запас, и только административным ресурсом, подпитанным и деньгами, и какими-то определенными нарушениями, он, собственно, сохранил президентский пост. Мне казалось, что ради сохранения демократического пути развития России можно допускать различные насилие, собственно говоря, над самой демократической процедурой. Путини тунистаят pole режиссёри Vitali Manski esimene film Venemaa liidritest. Ta on teinud filme Putinist, Jeltsinist, Gorbatšovist ja ka Kremli elust. Kuid nüüd tagantjärgi oma arhiivi läbi vaadates näeb ta pisi asju, mida ta roosade prillide tagant polnud ligi 20 aastat tagasi märganud. Aga räägime kõigepealt režissööri esimesest kokkusaamisest Vladimir Putiniga. Я один из первых материалов получил большое интервью с его первой учительницей, точнее не первой учительницей, а классным руководителем Верой Дмитриевной Гуревич. И мне показалось, я с Путиным не был знаком, но мне показалось, что было бы недурно ему посмотреть это интервью. Kremlis leppis dokumentalist presidendiga kokku, et Putin külastab oma endist õpetajat ja osaleb filmis. Я себе слабо представляю сейчас такую картину о президенте. Järgmine kord lasi Putin võttegruppi oma kabineti juba kaameratega. Pärast pika tööpäeva öösel olid filmitegijad ka presidendi kodust ära tulnud. Sellest Putin esimesel presidendi aastal salvestatud materjalist valmis film nimega Putin liiga aasta.
Мы приехали в его резиденцию загородную. Я был в таких гостиницах вот с казенной мебелью, вот где нет дыхания, вот нет личностного начала. Оно вроде бы дорогой диван, и может быть он даже, так сказать, мягкий и удобный, но он, вот ты бы такой диван не купил. Я спрашиваю: слушайте, вам вообще здесь комфортно? Нравится? Он говорит: нравится. И там даже какой-то такой вот был диалог, что, дескать, а какая разница? А я считаю, что разница есть, потому что я даже вот в рабочем кабинете создаю какое-то пространство более комфортное для работы. А он живет там. Он туда приезжает после работы, и у него стоит вот этот диван, извините, цвета плохо переваренной пищи. А уж когда там в кабинете выяснилось, что человек уже месяц был в президентском кабинете и ни разу не выглянул в окно. Поставил человека, люди на него посмотрели, действительно годится. Посмотрел 20 человек за 4 месяца, 20 кандидатур. Его ведь и ставили как функцию, но те люди, которые его приводили к власти, они, конечно, не предполагали, что они его приводят навсегда. Что они умрут, а он будет еще президентом. Мне бы Владимира Владимировича Путина. Парень, который сидит там наверху, он может ошибиться, но это наш парень, который действует в наших интересах. Он нас не обманет и не подведет. Как вы относитесь к словам Путина сейчас? Прежде всего, Путин подменил интересы общества интересами государства. Это, в принципе, разные интересы. И более того, он умело использовал общественное настроение, дабы заручиться максимальной общественной поддержкой. Что в переводе на русский называется популизм. И вообще популизм, политика – это серьезная проблема, которой страдают и куда более защищенные в демократическом плане страны, как там те же Соединенные Штаты, о которых мы уже говорили. Когда он говорит, что этот парень там наверху наши интересы, это как раз знак того самого популизма. То есть уже тогда это ощущалось? Отчасти об этом фильм «Свидетели Путина». Почему вы заявляете в некоторых интервью, что вы, так сказать, проснулись от сна в 2012 году только? Как-то не хочется верить в дурное. Ну, понятно, что... То есть, нет, сказать, что вот все понятно, это тоже погрешить перед истиной. Курск, да, думаешь, черт возьми, может быть, это... Даже больше скажу. Грузия, 2008 год. Думаешь, может быть, это какой-то рецидив, у кого-то там нервы сдали. В этом нет какой-то системности. Да, Ходорковский, да, там это, то, сё, пятое, десятое. Но как-то все казалось, все-таки можно о чем-то разговаривать, искать какой-то компромисс. В конце концов, сейчас два срока закончатся, и уйдет, придет другой президент. И вроде бы ушел же. Медведев. Понятно, Медведев там не самостоятельный, такой-сякой. После Медведева будет какой-то там Петров, Козлов, Сидоров, Иванов, еще. И забудем. А уж когда выяснилось, что Медведев была чистой воды разводка, оно прорвалось, с одной стороны. Но с другой стороны, я же ничего никуда не поехал. Но когда в 2014 году вдруг Россия объявила, по сути дела, войну Украине и аннексировала часть территории и ввела войска в Донбасс и, вообще говоря, выстроила план захватить весь Юго-Восток от Харькова до Одессы, как, наверное, женщину, которую муж бьет, вот он и бьет, но она все думает, завтра он отрезвеет, а вот тут она вдруг понимает, что он и когда отрезвеет, все равно подонок.
Selle aasta lõpuni käib film Putini tunnistajad mitmekümnel festivali. Seal hulgas jõuab see PÖFFi kaudu ka Eestisse. Kuid Venemaa näeb seda ainult internetis. Мы уже сегодня открыли продажу билетов на интернет-просмотр фильма, который состоится 12 декабря 2018 года. Почему 12 декабря? Потому что это день Российской Конституции. А Российская Конституция прекрасна. Прекрасно жить в стране с такой Конституцией. Другой вопрос, что она не исполняется. Клянусь. Kui Vitali Manski isegi saaks filmi näitamise litsentsi Venemaal kätte, mis on suhteliselt võimatu, siis vaataja hulk jääb nagu nii väheseks. Я, допустим, пробью это прокатное удостоверение. Это невозможно, но, допустим, я его пробил. Ну и что? Я вот звоню там директору кинотеатра, которого я знаю, с которым у меня какие-то хорошие отношения, говорю: "Слушай, там Имерек, поставь у себя этот фильм". Но этот директор кинотеатра, ему будет стыдно мне отказать. Потому что он должен расписаться в своей, так сказать, ну, трусости. А он его поставит, а у него там есть губернатор, там следственный комитет, прокуратура, налоговая инспекция, пожарные, там санэпеднадзор. И там начнется такой у него свистопляска с этим фильмом. Зачем? Лицензии саамисега текисит проблемы, näiteks фильмега «Сугувыса». Какие бандеровцы? Где они? Американцы все всунули, и вот любой ценою Россию надо расколоть. Фильм турундая кайбас Венемаа прокуратури культуриминистер Владимир Мединский пеале. Было так, что мы получили это прокатное удостоверение, и в огромной стране фильм взяло там 10 кинотеатров. Ainuüksi Москвас on ligi 70 кино. У них были проблемы? Ну, больше я не хочу идти по этому пути. Запрет на въезд в страну у вас такого нет? А я еще не пробовал. Вот после фильма. Täna ei astuks Vitali Manski enam Putini kabinetti, sest nagu ta väidab, ei muuda see midagi. Pole mingisugust vahet, kes seal istub, sest nagu arvab Manski, igaüks saab Putiniks. Они довели до состояния, когда только революционно можно что-либо менять, потому что сносить нужно систему уже. Собственно говоря, я посчитал себя вправе поговорить об этом. Не надо было вводить эту должность. Я вообще, я бы сегодня генсеком сидел бы, ногами помахивал. А нас, картина, а нас, которые допускают такое. Значит, вас можно назвать свидетелем, который попытался, создавая этот фильм, искупить свою вину. Знаете, я считаю, что молчаливый свидетель является соучастником. Вы таким были? Да. Важный фильм. И он очень важен для огромного количества людей. Как россиян, безусловно, но, собственно, так и для жителей любой другой страны. Потому что свобода – это не нечто незыблемое. Это не что-то, что можно вот взять и положить в банковскую ячейку, и она там будет лежать. Это очень нежный, ранимый организм, который можно потерять. И свободу можно потерять в любой стране. Можно потерять свободу в Латвии, в Эстонии. Легко. Легко.